Добрый день, дорогие мои подписчики! Я сегодня хочу показать вам еще один ролик. Я сегодня хочу показать вам еще один ролик, в котором продемонстрирую, каким образом можно благодаря пасте Fine Effect, приобретенной в нашем магазине Enel, придать первоначальный блеск чайнику. Видите, этот чайник, он у нас стоит на плите, как и у многих, и из-за того, что рядом с чайником мы часто что-то жарим на масле или варим, так или иначе на него попадают брызги, и он теряет свой первоначальный блестящий вид. Значит, перед тем, как будем чистить чайник, я настоятельно рекомендую всем что-то под него подложить, да, потому что низ у чайника бывает иногда закопченный, еще каким-то образом. Мы его сейчас мыть не собираемся, поэтому, чтобы не повредить нашу поверхность, мы поставим его на тряпочку. Значит, начинаем мы с того, что берем губку, на ее мягкую сторону наносим пасту, предварительно смочив его. Она не должна быть очень сильно мокрая, она должна быть излишне влажная. Значит, открываем пасту и проводим просто по поверхности пасты, таким образом, чтобы часть пасты перешла на губку. Дальше я это делаю таким образом, что круговыми мягкими движениями, просто это касание, я наношу пасту на поверхность чайника по всей его длине. Очень видно хорошо, где мы пасту нанесли, где нет. Поверхность чайника становится матовая. Значит, наносим пасту на все элементы чайника, на пластиковые, на хромированные. Мы будем возвращать его первоначальный вид. Так вот. Очень важно не забыть про уголочки, ниши, про юбочку, окантовочку, потому что часто забываем, а потом, когда первоначальный блеск восстановлен, основной поверхности чайника, становится видно, что мы не все почистили. Значит, наша задача просто сейчас нанести пасту на поверхность чайника. Расход пасты из-за того, что мы ее не выгребаем лопаткой, а просто за счет касания переносим на поверхность губки, минимальный. То есть паста очень экономичная, и одной баночки, которая стоит 690 рублей, может хватить на год легко. При этом вы получите великолепный эффект. Значит, первый шаг сделан. Мы нанесли пасту на поверхность чайника. Теперь чайник, к сожалению, у нас только что был снят с газовой плиты. Мы пили чай, и тут еще остался горячий кипяток. Значит, для того, чтобы паста медленно вступала в реакцию с поверхностью, мы кипяток выльем, чтобы он у нас остыл. Да, это мое упущение, потому что мы снимаем как бы в прямом эфире, и это не домашняя заготовка, а импровизация. Значит, еще раз наносим пасту и начинаем легкими движениями, не надо сильно тереть, чистить чайник. Значит, требуется естественным образом, так как это щадящая химия, да, пройтись щеточкой буквально по каждому квадратному миллиметру. Но могу вам сказать, что особых физических усилий предпринимать не надо. Паста сама все делает. Ваша задача просто провести губкой, смоченной в пасте, по одному месту, пока жир не отойдет. Отходит он достаточно быстро и легко. Я сейчас попрошу оператора взять крупным планом. Можно крупным планом, да? Значит, вот есть какие-то пятна. Мы проводим 2-3 раза по нему. Видите, пятно ушло. Стараемся не упустить углубления, всякие ниши, которые потом будут портить общий вид нашей посуды. Пенка достаточно обильная, но в меру обильная, она не капает, не текет. Пользоваться очень удобно. Раньше я пользовался металлической щеткой. Скажу честно, эффект чистоты достигался очень быстро. Действительно, щетка просто срезала всю грязь. Но чайник потерял свой внешний вид, он перестал блестеть, он стал матовый. И этому не было решения простого. Благодаря этой пасте достигается два эффекта. Во-первых, чайник очищается, а во-вторых, ему возвращается первоначальный блеск. Паста имеет еще свойство полировки.
Она предназначена специально для посуды хромированной и в том числе и матовой. То есть у нее очень большой спектр действий. Значит, мы с одной стороны чайник уже практически очистили. Пробуем чистить мягкой стороной губки. Эта грязь легко поддается. Там, где с одного, второго, третьего раза это не происходит, то просто переворачиваем губку и чистим другой стороной губки. Смотрите на ваше усмотрение. То есть губка обыкновенная, мягкая, куплена в простом магазине Пятерочка или Мосмарт. Вот, особое внимание, как я и говорил, уделяем углублениям. Да, тут надо постараться именно провести по этим углублениям и вытащить оттуда всю поджарившуюся грязь, так скажем. На самом деле, конечно, это не грязь, это пища, остатки пищи, брызги, масла, что-то еще. Так. Здесь, там, где слой потолще, можно легко позволить себе грубой стороной щеточки. Но это совсем не обязательно. Как бы эффект практически одинаковый. Вот, из углубления убираем грязь. Буквально 2, 3, 4 раза провели по одному месту, и грязь уходит. При этом еще раз повторяю, что я сильно не давлю на губку. Все делает паста. Не забываем, проходим по всем частям. Складки, примыкания, ниши. Да, хочется, чтобы чайник выглядел как новый. Хотя бы несколько дней до следующей нашей любимой поджарки. Ну и просто его забываем убирать в сторону. Или бывает так, хотим чая, что параллельно жарим блины и разогреваем чай. Я думаю, у вас тоже такое бывает. Вот. В принципе, вся поверхность, на всю поверхность нанесена несколько раз уже паста. Да, эти пятна жировые, подсушенные, поджаренные, они уже удалены. Сейчас, да, не забываем бережно относиться к остальной нашей кухонной утвари, к столешнице, к раковине. Так. Все, я думаю, все достаточно для начала, чтобы убедиться в эффективности пользования пастой. Теперь мы смываем пасту. Это можно делать руками, можно делать тряпочкой. Удобно очень пользоваться тряпочкой из нетканого полотна. Да, это делается даже быстрее, чем руками. Так, хорошо. Так, чайник мы помыли. Да? Не везде помыли, места кое-какие остались. Но мы сейчас это все компенсируем тем, что протрем чайник тряпочкой. Так. Уберем остатки капель воды, если где-то остались остатки пасты. Так, ну, как вы видите, к сожалению, использованная тряпочка не дала эффекта, что чайник стал сухим. Поэтому всегда после того, как вы помыли посуду свою, особенно хромированную пастой, вы вытираете ее сухой тряпочкой. И благодаря сухой тряпочке убираются остатки налета, и поверхности придается эффект полированной поверхности. То есть она уже чистая, вы просто доводите ее до зеркального блеска. Здесь на ручке осталась паста. Я пасту не буду убирать сухой тряпкой. Я сначала ее уберу влажной,
И потом пройдусь по полированной поверхности сухой тряпкой. Ну что, дорогие мои коллеги или подписчики, встречайте. С такого чайника очень приятно будет пить чай. Какое-то время он опять продержится. Но даже если он потеряет свой блеск быстро, мы вернем ему первоначальный вид буквально за 10 минут максимум.